После драматического поворота событий кошка-мать оказалась беспомощной и не смогла защитить своего котенка от опасности. Когда казалось Коу, что вся надежда потеряна, на помощь пришел Глеб. Человек, который ежедневно обходил окрестности и внимательно следил за природой вокруг. В тишине сада вдруг раздался странный звук, приглушенный, но полный отчаяния крик, который казался доносящимся из глубины зеленого заброшенного участка. Глеб остановился, прислушался. Звук был необычным, смесью тревоги и паники, и исходил от старого искривленного забора. Его сердце забилось сильнее. Он понял, что это может быть кто-то в беде. Без лишних размышлений Глеб отложил снаряжение и поспешил к источнику крика. Подходя к забору, он заметил, как крики становились громче и отчаяннее. Через редеющий подлесок он увидел молодого котенка, который пытался выбраться из воды на небольшой затопленной поляне. Малыш барахтался, становясь все слабее и дрожащим от холода. Его глаза широко раскрылись от страха, и казалось, что он вот-вот утонет. Глеб замер на месте. Его первый вопрос был о матери котенка. Вглядываясь в темные тени деревьев, он заметил блеск металла. Подойдя ближе, он увидел кошку, мать котенка, чья лапа была запутана в старой ржавой проволоке, натянутой на столбе. Она безуспешно пыталась освободиться, и ее глаза были полны боли и страха. Она мяукала, зовя на помощь, но не могла приблизиться к малышу. Глеб понял, что сейчас вся надежда на нем. Он быстро снял обувь и закатал рукава, готовясь войти в холодную воду. Сердце бешено колотилось, когда он шагнул в илистую воду. Вода была глубже, чем казалось, холод пробирал до костей, но Глеб не отвел глаз от дрожащего котенка. Медленно и осторожно, говоря тихим, успокаивающим голосом, он протянул руку. «Все будет хорошо, малыш», – пробормотал он. Котенок, услышав спокойствие Глеба, перестал бороться и позволил себя поднять. Его тело дрожало от холода и усталости. Глеб отнес котенка на берег и прижал к себе, чтобы согреть. Но время не позволяло расслабляться. Мать была все еще в ловушке. Он осторожно подошел к кошке и внимательно осмотрел проволоку. Однако прежде чем начать освобождение, он услышал шорох. Браконьеры возвращались проверить свои капканы. Сердце Глеба ушло в пятки. Он быстро спрятал котенка в густых зарослях, чтобы тот не был заметен, и занял позицию для наблюдения. Из-за кустов. Он увидел двух мужчин в грязной потрепанной одежде с рюкзаками, полными браконьерского снаряжения, капканы, проволока и ружья. Они разговаривали тихо, уверенные в своей безнаказанности. Глеб понял, что ему надо что-то предпринять, иначе кошка и котенок останутся в опасности. Он бросил небольшой камешек в кусты подальше от своего укрытия. Шорох привлек внимание браконьеров, и они повернулись, подняв ружья. «Что это было?» – прошептал один из них. «Пойдем проверим», – сказал другой, указывая в сторону шума. Воспользовавшись моментом, Глеб быстро подобрал со земли гаечный ключ из их снаряжения. Он был достаточно тяжелым, чтобы справиться с проволокой. Он вернулся к кошке, не теряя времени. Когда браконьеры вернулись, ничего не найдя, Глеб уже начал расстегивать проволоку. Он осторожно, но уверенно действовал, слыша нервные шаги все ближе. Вдруг он вышел из укрытия с ключом в руках и твердо сказал: «Уходите отсюда. Это место не для вас». Главарь браконьеров рассмеялся, не поверив ему. «Ты думаешь, что сможешь нас испугать? Это наша территория, и эта кошка тоже наша». Но Глеб не отступал. Он напомнил о рейнджерах, которые патрулируют район, и предупредил, что они могут прийти в любой момент. Его голос прозвучал твердо и уверенно. Браконьеры, не желая рисковать, переглянулись и после короткой паузы решили отступить. Глеб освободил кошку, и ее мышцы расслабились. Она тихо подошла к месту, где был спрятан котенок, и их встреча была трогательной. Котенок бросился к матери, а она ласково потерлась на него носом. Глеб стоял и смотрел, как они уходят вглубь сада. Он почувствовал облегчение, но знал, что опасность еще далеко не миновала. Прошло несколько месяцев. Однажды утром, когда туман медленно рассеивался, Глеб заметил тонкий дым, поднимающийся над деревьями. Признак браконьерского лагеря.
Он осторожно приблизился и увидел 3 мужчин у костра, где висел котелок. Вокруг были разбросаны капканы и ружья. Глеб решил, что надо действовать, но прямая конфронтация слишком опасна. Он попытался уйти незамеченным, но хруст ветки под ногой выдал его. Мужчины резко обернулись, схватили его, связали руки и повели вглубь сада. Один из них, главный, усмехнулся. «Думал шпионить и уйти? Ты слишком долго мешаешь нам». Глеб понял, что его ждет худшее. Его тащили в глухое место, подальше от тропинок и до глаз. Вдруг из кустов выскочила та самая кошка. Ее глаза сверкали гневом. Она бросилась на браконьеров с громким мяуканьем и шипением. Мужчины были ошеломлены. Они отпустили Глеба и в панике побежали прочь. Кошка подошла к Глебу, потерлась о его руку и начала успокаивающе мурлыкать. В этот момент Глеб понял. Между ними возникла настоящая связь, основанная на взаимном доверии и поддержке. Вместе они преодолели опасности сада и смогли защитить друг друга от жестоких угроз. Теперь, несмотря на все, они были готовы к новым испытаниям, зная, что могут рассчитывать друг на друга. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.